блядь, огромным нахуй. Носом найти не могу. Да, своим огромным носом, блядь, ничего не может быть. За что ты так? За то, блядь, придурочный. О, ты такое, бежим! Блядь, А мы не начали же, да, еще? всё поздно. Ладно, давай, я начал. Нажал. Дорогие друзья, здравствуйте, сегодня прохождение продолжается. Там внизу секрет у нас лежит. Здравствуйте, здравствуйте. Опять же, мы снова в сети. В сети. Андрей снова валяется на земле. Я отключил эту возможность, чтобы ты меня не убил Да, я каждые вот 5 только минут. для этого и попытался что-то проверить. Да, да. Огнемет не работает под водой, это миф. Всеми известный. В смысле? Я проверил. Ну, О, видишь? Он слабо работает. все, проходим дальше, не ждем упыря вонючего на... Ты... О, бля. У нас время ограничено, мы и так это прохождение затянули, должны были уже в прошлой серии закончить. Да, у нас мы от графика отстаем, надо. О, кто-то не добежал. Ой, сучка. Какие массивные эти вот. Сейчас аплодисменты получим, если дойдем. А я добежал. Я не пойму, как это работает в лабиринте. Смотри наверх на эти штуки, чтобы они тебя не придавили, и все. Давай, ты где? Действительно, его лайфхак хоть раз работал. Какой лайфхак? О, дали вонючую пушку слизняка зеленого. Мне показалось. Да, дали. Вот это, кстати, самая бесполезная пушка во всей серии. В каждой серии она самая бесполезная. А чё у тебя так патронов много не? Я не знаю, у меня 15 патронов кончилось. А вот и Вот патроны. ладно, херню нашли для минигана. Никого не убиваем. Повторяю, копим патроны на босса. А босс, он люки, мы его завалим бы. О, не добежал. Просто... Так, берем, прыгаем, зачмырем. Ты чё меня толкнул, придурок? О, удачи, человек. Придурок. Вернись Вот. сюда, он взял меня, столкнул Теперь черножопый. наблюдаем за тем, как он будет. Как-то в серии он уже меня там подставил, и я ничего не делал. А сейчас я не буду помогать. Я пошел. Помогай. Давайте, друзья, наблюдайте за монтажом, мы очень великим. Монтажутик хороший. Он думал, он меня наебет в этот раз. Сам из-за него Я не знаю, что ты меня столкнешь, придурок. Надо было тебя от первого пустить. Вот, то есть он сейчас их убивает, и даже у меня очки копятся. Уродище. Я делать ничего У тебя не буду, очки просто копятся, а очко древое копится. Все шире и шире Нет. становится. Вот за такие шутки он будет снимать один в промежутке, я скажу так. Потому что у него друзей нет, он как алабай. Он тупо пещерный человек. Ничто не может даже хлеб купить. Я сейчас с мамой ходит. Ну, у нее мама такая уже. Я с Как твоей бы, мамой хожу вообще-то. Не, моя мама Она меня кормит, пока ты там в школе своей учишься. Не, ты только макароны ешь, самые дешманские, как раз цена, и сосисками папина радость. Так что Ты тут это рекламы не это самое нам не проплатили за это, так что ты это. О, Кто тебе смотрите. платить-то будет? Сам бы будешь еще платить. Ты прорекламировал сейчас папину радость. Папина радость, Да. Которых ты рекомендуешь, ешь. А и нам нельзя отравить. этого делать. Тебе нельзя, мне можно. Для меня в этой жизни рамок нет. О, Сэм, это я 18 тысяч убитых. В каждой серии будем получать этот прогресс. Не по мне стреляй, по ним. Вот сейчас, конечно, не хватает, чтобы я мог его убить. Ну тут даже невидимая стена меня попасть не может. Ладно, все, отдыхаем. Чилим. Мы уже всех убили, слази. Сучка. Ой, оружие за спину уже положил. Вы посмотрите на него, а? Офигенно воюем, да? Да-да-да, именно. Берем вот так от чума. Прикрываемся, чтобы... не- Идем вперед и убери свои уведомления с этого. Телефон за 5000. Его мама пишет, угомонитесь. Моя мама Почему? таким, как ты, ложкам не пишет. Да, у нее рук нет. Пойдем дальше. В Донецке оторвал ее. По секретам, сразу по секретам. Ты что, сука, дауна, Сука. блин. Да, смешно над тобой, над дурачком посмеяться. Когда же еще на такие можно будет посмеяться? Ну смотри, дверка-то не открывается для тебя. Ну я все сижу, сам пройдешь.
используем рабочую силу для того, чтобы он сам все прошел за нас. Вот в жизни надо делать то же самое, потому что вот такие дурачки ипотеку платят, а вы с процентом, потому что банки работают, сами себе вот уже 10 квартир купили. Ты где Вот сидишь так. же? Вот интересно. Ты Я что? уже за дверью. Какой за дверью, она же закрыта? Она открыта для тех, кто Вот. ипотеку не взял, а 10 квартир купил. Вот Он так. вообще Продолжай. никого не убивает, посмотрите. Как с ним играть, проходить, я не понимаю вообще. Это называется естественный обговор. Дурачок сражается, а нормальные люди идут к финишу. То есть я уже поднимаюсь по башне и сейчас как в Марио заберу принцессу. Ты сейчас умрешь на этой башне. Ну, 100 раз умру, но они... И принцесса сразу- принадлежит не тебе. Ну да, она и принадлежит, как говорится, Ильнуру мелкому, то есть она татарчан. Ну, мне принадлежит, да. Бардина, Я да, сам принадлежит ему. это сказал. Барнина тебе принадлежит, да. Нет, все, он уже сказал да раза 3, так что это точно не может. Он не может отказаться от такого удовольствия, чтобы ее не попасть. Я вам Ты честно заебал этот свиндус. скажу. Честно скажу, ему тут удача очень пригодится, потому что он все будет это проходить и всех убивать. Ты уже насколько далеко убежал, скажи честно. Я уже в каком-то верхнем этаже башни. И уже по мостам. О, Я просто боже. умираю, они как к тебе, и все. И дальше идут пока. Спокойно проходим ведьму, никого не убиваем. И сразу я умер. Серьезно. Что ты здесь делал, я не понимаю. Всех скопил и идет. Вот как с ними играть, скажите мне, пожалуйста. А? Вот ответь мне на этот вопрос. Отвечать будешь в А я, школе, кстати, блядь, первый день долбоёб, а я просто иду дальше. Идешь дальше. Все, Идёшь берем в дурачка, состоянии входим дальше. дурачка, вонючего, блядь. О, Всё. в классике этот коридор сделан намного лучше, чем в вожде. В классике можно и по потолку вот так вот бегать, а в вожде это не смогли реализовать. Движок другой. Жгем всех. Достань огнемет, ему легче сжечь всех. Просто ждем, пока дверь откроется и все. Не возрождайся. Люди, кто проходит всю жизнь налегке за счет других и забирает их деньги, именно так надо действовать. Потому что всякие лохи вечно будут говорить, работай, работай, и будут платить по 10 ипотек за отпуск жизни. И никогда не знают такую жизнь. А мы просто заходим и все. Давай, он сейчас всех убьет, а мы пока полежим, отдохнем. Оп, Все, всех убили, Мы- все, давайте, все, проходим дальше. В этот Всех раз не убили, получилось. дурачок снова Он упал. Он разбился в этот раз. Не получилось. Убиваем синего гуманоида расы Зенуровой и проходим Зачем ты так? Затем, что у тебя для тебя только так, дурачок. Да почему для него дверь открыта, я не понимаю. Почему для него открывать двери? А для меня не открывает. Она не открывает. О, Игра знает, Спасибо. кто босс, а кто молокосос. то почему все Видел? твои под меня летят, я не понимаю. Они знают, кого бить, а кого полюбить. В том-то и дело, не понимаю. Ну правильно, он убегает всех вперед, а я должен за ним это идти. О, дверь передо мной закрылась. Вот вы понимаете вообще, а? Патроны не трать, придурочный. Там придурочный, мать такая же. Помню, упал и Ой. Справился, придурок. А сейчас мы выходим на улицу. Свежий воздух. Ты понимаешь, что у нас слишком короткая серия получилась? Это уже почти финал. Да пухуй. Наконец-то игра пройдена будет. Ну нет, это первый босс, их всего 3. Не, я не буду его убивать, я умру тут наверху и все. Как читы включить? Ты не умирай. Ты зачем игру покупал, чтобы мертвым валяться? Давай. На самом деле его мама подарила мне ее на день рождения, у меня нет выбора. Эх, Мне надо ее проходить, потому что она иначе меня сказать не будет. Ты не проходишь, ты просто непонятно, что здесь Если делать. я не буду с ним снимать, она мне больше снимать не будет. Я обязан. У нас же договор был. Тебе дарят на день рождения, а ты снимаешь со мной видео. Да, ну, у меня день рождения почти каждый день, когда я сниму видео, потому что мне сразу не попал. Повторяю, женщине 85 лет, а зубы еще все те, блядь. Тю. Дурачки падают. Дурачки падают. Почему-то Сразу ты не меня- упал, я не понимаю почему. Вроде дурачки падают, а ты не падаешь. Потому что это ты дурачок, а я босс в этой игре. Я проходил ее Как миллионы же раз. тебе везет, а?
Берем огнемет и стреляем по этим синим чудакам на Да, башне. ты до них дострелишься с огнемета. Ну, надо вести всего лишь одну команду, она чистической, кстати, не является. И какая команда? Ну, это надо, я в описании оставлю. В описании оставишь? Ну, в описании же я пишу, как ты можешь оставить. И я в комментариях напишу. А я удалю твой комментарий. Ну, значит, все, будешь сам со своей правой рукой снимать. А? Придурочный упал. Левой. О, как он, ну, он перед Да. тобой на колени встал, ты видел? Перед твоей мамой встал на колени. Ну ладно. Еще один подданный под нашим контролем. Каким? Контролем твоей мамы и ее отца? Или чё? В прошлой серии, когда мы прошлую серию закончили, он так разнылся про мои шутки, про его маму. Так что сейчас сам начал шутить. Нет, такого не бывает. Да, не говори тут так. Осуждаем данное высказывание. О, пиздец. Кровь, кстати, черная. Это расизм. Давай уже включать, подрубать что-нибудь. Что так долго, блин? Мы уже все сделали. Дверь открыта. Дверь только для избранных открыта. Для тебя мусора здесь нету. Можно пойти по секретам, получить вот это, убить это, ну, секретный огонек, вот в тот огонек прыгайте и заходите туда. Ну, а мы пойдем вперед. Я так и знал. Лох. Ну, я специально умер, потому что мне надо остановиться, он бы меня вниз бил. А сейчас я остановлюсь, а он... А здесь нельзя остановиться. Не пизди. Он пиздит, как обычно. А ты где? Языка нет. Ты Я где? остановился и жду. Я сам остановился, что ты мне врешь. Я тут внизу сижу. Блин. Ну, ты где? Босс уже появляется. Алло. Ответь на автоответчик. Алло. Я остановился, не понял. Босс уже здесь уже, давай спускайся. Видишь, ракеты снизу летели. А ты видишь, я там стою и не спускаюсь. Ты думал, я так сам не делал? А здесь тактика простая. Подбираем скороход и все время стреляем с пушки по этой красной херне. Это Кукулкан, бог ветра. Древние майя поклонялись ему, приносили. А у меня, кстати, нету бегунков, он спиздит. Ну, они не для тебя, потому что Украинец из Ты пушки чё, по нему блядь? стреляешь, чтобы быстро. И вот в эти вот серию ураган попробуй заходить. Прикольно тебя подлетают. Ой, почему Ну, а я что не за подкинул? пиздец, блядь, без бегунков, блядь? Короче, мы сейчас будем подлетать от его ветра. Нубика опять убили. Может, с лазерки по нему стрелять. Так, ой. Не уследил я. Бегунок. Надо с бегунком бежать, срочно. Ну как тебе, босс? Нравится? Заебись, только бегунки мои все, я все спизжу, блядь. О, реально бегунок спиздил, вы понимаете? Я думал, они для каждого индивидуально, а тут он это... Я что-то не вижу, что здоровье у босса тратилось. Когда я понимаю. Я вообще не вижу тут босса. Да вот красная херня летает, ты придурок. Это какие-то туман, и все. Ну это бог ветра, это ветер. Видишь, у него внутри всякие черные штуки. Ты не видел, он как уменьшается. Уже 100 раз уменьшилось, так он не видит. Ну, у него глаз нет. Всё Кто бы понятно. говорил, 4 пары очков наделаю и ничего не вижу. Я очки не ношу, блядь. Да конечно, я тебе сейчас фоткаю и выложу. Всё, я убил. Ну конечно, я весь урон снес, он тут последний удар нанес. А с этой лазерки мы так и не постреляли. Да, не отпустил. Соси, отсоси. Ну, Всё, и я мы как прошли раз уровень, нашли 2 секрета из 11. Хотя я знал больше. Уложились во время 18 минут, ты понимаешь? 18 минут у нас серия. Потому что она очень скучная. Все. Очень хорошая серия. На этом моменте я могу сказать то, что Андрей у нас немножко это самое, ну вы поняли. А я молодец. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал. Чего? Все, заканчиваем, я сказал. Заканчиваем, да, он прав. До скорых встреч, счастливо.